Привет! Сложные трекеры и страшные квадратики, без обозначений, мультяшные и непрактичные игры для создания музыки. Хватит это терпеть. Если вам по душе современный интерфейс и практически интуитивный секвенсор, то познакомьтесь с Pocket Music. Универсальный мобильный музыкальный генератор от Rage и Jester, выпущенный на нескольких поколениях приставки. Pocket Music — это первая полностью мобильная часть серии, которая позволяет людям создавать и слушать свои собственные мелодии, находясь в пути и желательно в наушниках. Для начала познакомимся с версией для Game Boy Color. Секвенсор включает в себя 600 сэмплов, и вы только посмотрите на начальную заставку. Такой забавный маскот в виде ноты. Погнали! Ознакомимся с меню. Мы можем написать трек, загрузить нашу композицию, поиграть в Riff Slider. Да, здесь есть игра, за прохождение которой будут открываться новые сэмплы и паттерны. Есть возможность поделиться своими наработками с другом, используя Game Link, удалить трек, перезагрузить сохранение и посмотреть вкладочку с авторами. И вот такая замечательная фотография ребят, создателей Jester и Rage. Давайте напишем трек, сразу разберемся по поводу управления. Мы оказываемся на нижней панели, перемещаемся влево-вправо. У нас есть возможность выбрать риф из библиотеки заготовленной. Палет для рифов — это пункт, в котором мы можем посмотреть уже использованные в треке рифы, копировать, вставить риф-эдитор, самый важный пункт в меню, удалить. Дальше на вкладку Select мы перемещаемся в основное меню. У нас есть 5 дорожек. На 2 мы можем писать мелодию, на 2 использовать сэмплы и noise. Самый нижний пункт позволяет настроить скорость. Давайте сразу сменим BPM на 180 и начнем создание мелодии. Здесь также мы попадаем в Piano Roll. Смотрите, есть 6 октав, они подсвечиваются, сейчас мы на 2. Это достаточно удобно. На Select попадаем в меню, здесь у нас удалить, вставить, вырезать, копировать, палитра звуков, которые мы уже используем, и библиотека звуков. Посмотрим, что здесь есть. Предпрослушка на старт. Достаточно много действительно хороших сэмплов. Давайте что-нибудь постандартней. Возьмем первую и начнем прописывать мелодию. На мы создаем ноту, вправо-влево меняем ее длительность. Здесь есть интересный момент, что если у нас есть значение ноты, то поменять его в хвосте мы не можем, в первой ноте можем. На B удаляем. Никаких настроек инструмента, к сожалению, здесь нет. Поехали. Фа 4 октавы. Так, отлично, прописали. Длиной в 2 такта. Вставляем наш риф. Слушаем на старт. Весьма неплохо. Перемещаемся в новую дорожку и теперь начнем прописывать нашу мелодию. Для этого выберем новый звук. Ну, давайте попробуем сделать арп. Итак, пропустим 2 такта. Послушаем. Звучит ужасно. Проверим, можем ли мы заменить наш инструмент. Сейчас у нас 51-й арп. Так, Sound Palette, 51-й арп. Попробуем выбрать новый звук. И, к сожалению, мы не можем в этой версии его изменить. Придется переписывать.
Слушаем. Но так намного лучше. Создаем новый риф, прописываем мелодию дальше. Стоит отметить, что здесь нет ограничений по длине паттерна. Это большой плюс. Прописали две мелодии, послушаем. Звучит действительно хорошо. Дальше. Прописать хороший бас мы на самом деле не можем, используя здесь набор сэмплов, ничего хорошего не произойдет. Ужас. Давайте попробуем прописать свой бит. Здесь нам доступна только одна нота, у нас постоянный шум. Так, выберем kick-drum. Здесь очень много эффектов. Kick-drum. Возьмем чистенький и пропишем простенькую ритм-секцию. Так, в сильную у нас будет kick-drum. Теперь снейр. Ну давайте приглушенный денсер. Так, и раскрасим все хай-хэтом. Прикольно, что библиотека запоминает, в какой вкладке вы были, это очень хорошо. Ну, давайте закрытый. Так. Слушаем, что получилось с ритм-секцией. Окей, немного изменим. Выберем из уже имеющегося звука. Добавим местами бочечки побольше. И послушаем. Да, звучит отлично. Очень хочется прописать бас, но здесь его, к сожалению, сделать нормально нельзя, или потеряв аккомпанирующую мелодию. Это печально, но да ладно. Попробуем разобраться с нойзом. Здесь нам доступен весь диапазон, и использовать сэмплы здесь нельзя. Ладно, пропишем небольшой райт, чтобы как-то разнообразить нашу драм-линию. Окей, но попробуем все-таки сделать басовую партию. Возьмем стандартный бас. Самый первый стандартный бас. Басовый рисунок пропишем в длинный паттерн.
На верхних октавах высоко. На первой октаве бас не такой читаемый. Ну ладно. Надеюсь, нас это устроит для примера. Нет, ограничения все-таки есть длиной 8 тактов, но думаю, этого более чем достаточно. Теперь попробуем копировать. Класс, можно и вертикально тоже. И теперь попробуем вставить. Нет? Еще раз. Копируем. Ага. И вставим. Отлично. Теперь что-нибудь доразнообразим. Давайте уберем в начале басовую линию. И давайте послушаем, что получилось. Pocket Music Game Boy Color. Что хочу сказать, звучит отлично. Действительно, это неплохие сэмплы. Но очень непрактично использовать два канала. Всего лишь два канала для мелодий и для нот. Вот такой вот. Сохраняем трек. Теперь взглянем на игру, за прохождение которой вам будут открывать новые звуки. Начнем новую игру. Здесь не особо что понятно с первого раза. Но вот наш милый маскот. Здесь некий пазл, где нужно подбирать одинаковые картинки. Минут за 5 я разобрался, что здесь происходит. Можете быстренько посмотреть ускоренный режим, как тут весело на самом деле. Такой вот интересный секвенсор для Game Boy Color. Pocket Music. У меня есть этот картридж, и если вдруг вас это заинтересует и вам понравится, то вы можете у меня его приобрести. 98 год. Если желающих будет много, то устроим аукцион в телеграм-канале. А теперь взглянем на версию для Game Boy Advance. Сразу бросается количество цветов, и нас встречает официальный трек Eminem Slim Shady My Name Is. Сэмплы из этой композиции мы можем использовать в своем творчестве. Здесь мы можем делать музыку, сохранять, загружать, посмотреть что-то о создателях, фотография в более классном качестве, второй год школы. И здесь уже нет игры, но можно выбрать скин, тем самым адаптировав под себя рабочее пространство. И это действительно удобно, полезно, ребята молодцы в этом плане. Давайте оставим стандартный и загрузим трек. Что здесь мы имеем? Нужно учитывать, что это Game Boy Advance, тут у нас появляются шифты, и перемещение по вкладкам происходит уже не на Select, а на L. Здесь также есть библиотека сэмплов, палитра, которую мы использовали, выделить арену, копировать, вставить и выйти из редактора. На правый shift мы запускаем прослушивание. Звучит ужасно, это правда. Зажатием кнопки А можно попасть в Piano Roll. Здесь практически все по аналогии, но есть большое преимущество, что можно удалять хвосты отдельно. Здесь намного проще работать с нотами. Но важное замечание, здесь отвратительные сэмплы, и вы с ними ничего не сделаете. Их много, и нормально звучит здесь только гитара. Но здесь есть еще одно большое преимущество. Прописав мелодию на первом инструменте, мы можем заменить инструмент целиком, не переписывая все значения нот. Давайте сейчас попробуем. Найдем какой-нибудь подходящий звук. Ну вот, харп, например, отличный звук. И просто заменим первый инструмент.
Это огромный плюс, этого действительно не хватает в версии для Game Boy Color. Я потратил минут 20, наверное, чтобы перенести сюда ноты, но заставить это звучать как-то более хорошо у меня, к сожалению, не вышло. Темп находится здесь аналогично самой нижней дорожкой, и основное преимущество Game Boy Advance версии Pocket Music — это наличие 6 дорожек, и они полностью функциональны. Они подходят для сэмплов и для создания нот. Здесь можно сделать хороший аккомпанемент не в 2 дорожки. Нормальный бас, хорошую мелодию, но это звучит ужасно. То есть если версией для Game Boy Advance пользоваться действительно удобно, хорошо и быстро, она позволяет перенести из головы свои наработки, пока вы в дороге, если вдруг вы пользуетесь секвенсором Ableton, Fruity Loops или еще одним из многих DAW или рабочих станций, то это удобно. Запечатлить какой-то кусочек мелодии в пути позволит вам на ура. Но в отличие от версии на Game Boy Color, она звучит отвратительно. Написать здесь что-то хорошее невероятно сложно. Давайте посмотрим встроенные мелодии, демо-версии, демо-треки, и попробуем найти там хоть что-то хорошее. Кроме трека Eminem, к сожалению, мне не нравится здесь совершенно ничего. Так, ну вот давайте его и посмотрим. Сэмплы здесь звучат неплохо, но когда вы строите из них свою композицию, они начинают глушить, занимать всю базу, весь спектр, и все действительно становится очень плохо. Здесь много гитар, действительно много. Такое ощущение, что они распотрошили трек. И также, поскольку это все сэмплы, у них четко видно хвосты и щелчки при проигрывании. Как-то так, сравнивая версии для Game Boy Color и Game Boy Advance, удобство и комфорт использования — это Advance, более-менее хороший звук и возможность сделать хоть что-то похожее на музыку, которую не стыдно кому-либо показать — это версия для Color. Но придется действительно постараться, чтобы не забросить это на полпути, поскольку интерфейс не самый удобный и не самый практичный, но, конечно же, выбор за вами. После успешных экспериментов с портативной музыкой разработчики выпустили версию для домашних консолей. И они куда более приятные и функциональные, хотя некоторые наработки из ранних версий все еще весьма узнаваемы. MTV Music Generation, он же Music 2000 на PlayStation 1, и даже безумно популярный MTV Music Generation 2, более известный как Music 3000 для PlayStation 2, для которого даже был выпущен USB-сэмплер и микрофон в 2010 году. В консольных версиях действительно удобное управление из-за количества кнопок на геймпадах, более-менее качественные сэмплы и реальная возможность генерировать видеоряд под свою композицию. Хотя количество видеосэмплов тоже весьма ограничено, и они успеют вам надоесть где-то на 5-й попытке. Если вы захотите рассмотреть версии для PlayStation более подробно, то обязательно оставляйте комментарии. А пока пишите и слушайте только хорошую музыку. Пока-пока!